Hi guys, welcome back to Jumbis Blagadagi. For this video reaction, let's go to Russia, our favorite country. Pasay ba to our Russian friends? And actually, this is a video request that I just saw of our supporter in our channel that he just commented that it's been a long time that he just watching my reaction and supported with me, and then I never did a reaction like this video. So that's why Alex Sob, this is for you, and this the title of this video that we need to do some reaction, and this is your special request. Tank biathlon, a Russian crew give a lesson on how to fly tank in T-72B3, and credit to the owner also with this video. Best tag I'll put in the description box below so that you can connect also with the owner of the video and let us know about tank biathlon, because this is my this is the first word or first encounter. So tank biathlon, this is a mechanized military sport event promoted by the Russian military with some similarities to the winter sport of biathlon. It utilizes the complex training of tank crews, including their rough terrain passing skills, combined with the ability to provide accurate and rapid fire while performing maneuvers. Oh my god. Of course, this is so difficult, because while you are driving this tank and then it's just like there is a terrain, it's so difficult, and this huge tanks, and then you will be driving. So excited to watch this one, and thank you so much Alex for suggesting with this amazing video. That this is my first time also doing with this one. I hope that I will be impressed and surprised. Thank you so much. Let's get to it, guys. I hope you enjoyed watching with this one, and if you're new to my channel, just click on the subscribe button, click on the notification bell so that you'll be updated on our future uploads. And if you have some comments, suggestion related to this video, drop it in the comment section. I'd love to read and respond to you all and make your video request. Let's get to it. Enjoy. Wow, thank you so much for this This, of course, this is a Russian tank. Turn on subtitles, please. Wow, the design, the color of this tank, wow. Beautiful. See, there is a difficulty maneuvering with that one. Первое препятствие, и первое препятствие — это участок маневрирования, змейка. Здорово справляется команда Российской Федерации. Друзья, ну что же, еще раз напомню, механик-водитель нашей команды — это старший сержант Игорь Шеленин. Ну что ж, опытнейший военнослужащий, безусловно, сильнейший в вооруженных силах. И хотелось бы немного поговорить... Yeah, of course, driving this heavy thing is so difficult. Oh, they moved so fast. Oh, wow, this is part of the training. Crazy, wow. Танк имитирует мишень, их будет три. Посмотрите, как быстро справляются с этой задачей наши ребята, молодцы. Браво, какие слаженные действия всей команды. Старший сержант Александр Демьянов, Саша. Ну что ж, вся надежда на тебя и на твоих парней. Дорогие друзья, через несколько мгновений поднимутся три мишени красного цвета. Это три мишени для нашей команды. Дальность на мишени 1600, 1700 и 1800 метров. Кстати, друзья мои, командир танка совсем молодой еще парень. Синий танк команды Республики Сербии. И вперед! Первый выстрел команды Российской Федерации! Есть! Папа! Да, они есть!
The firing is for real. Участок маневрирования, да, за каждый сбитый задетый столбик будет команда отправлена принудительно на площадку штрафного. Времени не потратит время, а пока вторая мишень красного цвета для команды Российской Федерации. Ну что ж, немножечко побыстрее нужно действовать, хотя бы может и потерпеть. Итак, выстрел! Есть попадание! И третий выстрел команды России! Сержант Илья 95-го года рождения, тоже 22 года, по одному, но уже действительно сильнейшему танкисту нашей страны. Жене и дочери наводчика оператора Илья Ишимова, Александра и дочь Женечка. Я уверен, что сейчас волнуются и переживают. Через несколько мгновений появится мишень для сербов. I cannot imagine like driving this thing so huge and so very difficult to maneuver that. But the way how they train their military of this like tanks, that's why I salute with this army and military of Russia. You can drive this one so easily. This is hilarious, man. I love this one. Республики Киргизия все же первого попадания не было, и друзья, команда Киргизии получает один штрафной круг. А в это время команда Российской Федерации на втором участке выполнение огневой задачи по поражению мишени номер 25 вертолет уже загрузила боеприпасы, и вот мишень красного цвета. Ну что, сейчас будет боевая стрельба в исполнении командира танка. Это старший сержант Александр Демьянов. Ну что, Саша, нужно попадание, все замирания в сердце. Друзья, мы смотрим на мишень. Смотрим на мишень и, конечно же, ждем. Ждем того, что мишень... If this is a training, and that's so real, that there's this firing with bullets, holy moly. Могут быть такие нюансы, я об этом говорил ранее, но, безусловно, все судьи отправляются для осмотра мишени. И было попадание, это был Александр Демьянов, командир танка, старший сержант. Браво, Саша! Браво, Саша! Эти аплодисменты звучат специально для тебя. Александр Демьянов, это командир нашего танка, нашей страны. Коллеги, проносится мимо трибун танка республики Сербия, наш лейтенант Младен Игич. Even in water. I know that this one will float in water. И здорово справляется с этой задачей. Да, в принципе, для нашего механика-водителя это совсем не задача. Это так маленькая маневровка, потому что проходит эту дистанцию на одном дыхании, фактически за полторы секунды. Итак, мы с вами видим на экранах. Команды старт. Так, на время себя проходит ремёнку и продолжается движение. Танк Российской Федерации, танк Республики Киргизия, посмотрите, след идет наши танкисты, наш экипаж, я думаю, сейчас даже будет и опережение. Давайте, ребята, поднажать, немножко поднажать, работать, выкладываться. Есть, опережает он, вы посмотрите, что делает Игорь Ширель, механик-водитель. Это Игорь Ширель, безусловно, это тот человек, который заслуживает всех оваций и аплодисментов, которые уже сейчас звучат со всех трибун. Даже на трибун, я уверен, что все те, кто смотрят прямую трансляцию в интернете, тоже рукопишут у себя дома. Команда Российской Федерации вот прямо сейчас перед Киржаном. Итак, что сказать, синий танк Республики Сербия должен будет отправиться на штрафную площадку. Было нарушение порядка преодоления. Вау. They really are pro, like driving with this, and I know that it will fly. Not on the gusenicas, but on the
Такое гладкое движение, так ровно и четко едет наш танк. Это, конечно же, заслуга тренерской команды, безусловно. Конечно, заслуга нашего механика-водителя. Еще раз напомню, наши тренера, полковник Сергей Нартымов и полковник Рощенко Алексей. Это те люди, которые тоже служат этому свету, потому что эти ребята действительно живут с командой, живут командой. И фактически это их отцы на этом танке. Косогор сейчас на экранах, друзья, преодолевает Косогор команда Российской Федерации. They're giving also like roads that is difficult for you to drive. This is a good one. This is just like a good lesson or a good training, especially to the military and navy or soldiers from Russia. Хорошо, да нет, зачем хорошо? Отлично, пусть все будет отлично. Итак, вы посмотрите наслаженные действия нашей команды. Просто за буквально одну секунду выскакивает из танка, строится сзади танка согласно положению. Именно это необходимо сделать. БКТ, калибр пулемета 7,62 мм, и именно из этого пулемета сейчас командир танка будет поражать мишень номер 9. Это мишень, ручная противотанковая гранатомет, которая находится на расстоянии 800 метров. Вы представьтесь, 800 метров, то ничего не видно за 800 метров, а тут нужно еще и стрелять, еще и попадать куда-то. Итак, внимание, с замиранием сердца, посмотрим на действия нашего командира танка. Именно он сейчас, именно от него зависит результативность стрельбы. Это Александр Тимьянов. 22 года, Южно-Сахалинский, проходит службу. Девчонки, Саня Демьянов, холостой. Очередь начинает выстраиваться уже сейчас. Итак, продолжает движение наша команда. Теперь прямолинейный участок. Буквально километр 200, где-то километр. Хороший результат. Ну что, еще раз я хотел бы поговорить о Саше. Саше Демьянове. Саня увлекается плаванием. Прыжками в воду. Вы видели, как прыгает Саша на танке в воду, друзья мои? Вот именно такими прыжками в воду он и увлекается. Итак, РБ получают штрафной круг. А вот и Российская Федерация. А вот и наши парни. Вы посмотрите, они просто... Браво! Итак, продолжает свое движение. Так, Российская Федерация, механик-водитель, демонстрирует невозможное. Итак, подходит к броду танк команды Российской. И вот то самое увлечение прыжками в воду. И красиво входит, и главное в пути. Главное в пути. И выходит. Входит и выходит. Потому что это наша команда. Занимает 82 танка, который не входит. Танк, который плавает, летает. Да, кстати, эти танки еще и летают, друзья мои. И стреляют, смотрите. Итак, ну что ж, мы посмотрим на... Попаданий не было. Друзья мои, попаданий, к сожалению, всей Киргизии не было. А это танк Российской Федерации. Друзья мои, он выходит на финишную прямую. Громче, аплодисменты. Ну чего вы молчим, трибуны? Громче, громче, громче. Это наши парни. Итак, подходят попаданному рву. Они просто его перешагивают. Вы посмотрите, друзья, просто одним большим шагом дяди Степы. Еще немножко вперед. Финишная прямая. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и финиш! Вау! Wow. He succeeded. Это было что-то невероятное! Александр Демьянов, Илья Ишимов, Игорь Шиленко. Это герои. Yeah, that was beautiful. I so enjoyed watching with this one. It gives me like pleasure watching with this one. Russia is still the leading tank of biathlon at the 2017 International Army Games. After a half of the races, the competition chief judge, Colonel Roman Vinyukov, told reporters, "We had 7 races yesterday and the leaders have been determined. These are the crew of the Russian Federation, or the first place, the People's Republic of China second, and then the Republic of Belarus and the third of Kazakhstan of Vinyukov said." Oh my God, that was a very nice competition. And if the Russian people were very well trained, and because they really had the expert on maneuvering on the tanks, because driving with this heavy metal tanks, oh my God, it's so dangerous, and it's very like they are very careful and know how to drive with it. And I enjoyed watching with this one. And thank you so much, Alex, for suggesting with this amazing video about tanks, of how to drive. It
was the first of me that I just encountered the word biathlon. So this is just tank competition also, how to maneuver properly. And I hope guys you enjoyed watching with this one. If you want to see the full video, it's in the description box below. And if you like this video guys, you must ID, just give a massive thumbs up. Like and just subscribe also with my channel. Don't just blogger react. Thanks, stay humble, stay positive. Hey guys, and see you in my next video reaction. Pasibat or Russian friends. Have a good day everyone. Bye bye guys.